Прогрессивная викторианская эпоха – время, когда развивались промышленность, торговля, осваивались новые территории. Но если где-то прибывает, то где-то должно убывать. Убывала в викторианской Англии в отношениях полов. Кажется, что мужчины и женщины и думать не могли о любви, не то что произносить это слово. Жениться по любви даже у людей среднего класса не всегда получалось. Неравные браки были невообразимой наглостью. Детей аристократов из-за этого даже бывало оставляли без наследства. Статистика по викторианской эпохе довольно неоднозначная, смотрите сами. В 1840-1870-х годах около 40% англичанок из среднего класса в самом соку оставались незамужними. В 1871 году 90% женщин в возрасте от 45 до 49 лет были либо замужем, либо вдовами. Честно говоря, эти цифры сложно сопоставить и трактовать. Хотя варианты есть. Нужно просто детальнее разобраться с жизнью мужчин и женщин в викторианскую эпоху. Средний возраст вступления в брак 26 лет. Это у более-менее состоятельных господ. Рано не женились, потому что, например, мужчина должен был обеспечить семье нормальную жизнь. А это квартира с мебелью, как минимум. Хотя бы в аренду. Свой собственный особняк – мечта. Несколько слуг. На все это нужно было около 300 фунтов в год. Немаленькая сумма. Женщине нужно было дозреть. Это отдельная история. Домашний ангел. Именно такой должна быть викторианская жена. «Домашний ангел» – поэма Ковентри Пэтмора. Этот поэт и литературный критик диктовал правила дамам. А еще Сара Стикни Эллис, создавшая произведение «Английские жены» в 1943 году. Вспомним и саму королеву Викторию, которая, насмотревшись на своих беспутных родственников, зная о таких же предках, стала целомудренной женой принца Альберта. В итоге дамам в эпоху этой правительницы ничего не оставалось, кроме как быть белыми и пушистыми. Они были самыми настоящими хранительницами домашнего очага, ведь такое поведение им диктовалось. Ждать мужа, который занят государственными делами, поддерживать дом в чистоте, помогать супругу во всем – это целая миссия. Как я вижу, женщина была другом человека. Дамам не давали читать газеты, у них не было права голоса. Удел жены – дом, и на этом все. Отношения между супругами не принято было показывать. Жена и муж обращались друг к другу на «вы» официально. Возможно, наедине супруги общались по-простому, но этого же никто не видел. Прежде чем рассказывать про некоторые пикантные подробности, остановлюсь на том, как вообще сосуществовали в обществе мужчины и женщины. Первое. Дамам запрещалось обращаться на улице к незнакомым представителям сильного пола. Даже нельзя было спросить, как пройти в библиотеку. Считалось, что с незнакомцами свободно разговаривают только дамы с низкой социальной ответственностью. Второе. Не рекомендовалось оставаться наедине, например, в комнате, даже со знакомым мужчиной. Третье. В викторианскую эпоху дамы обязательно на улице надевали шляпку и перчатки. Не только на улицу, но и на разные мероприятия. Платья были всегда с высоким воротником. Они закрывали тело почти полностью. Отмечу, что и мужчинам рекомендовалось носить брюки с плотным клапаном спереди и шнуровкой сбоку. С таким особенно не разгуляешься. Это все нормы приличия, которые трудно поддержать, но можно понять. Все же у нас такие правила, что перебор. Артисты на сцену выходят почти без одежды. Так тоже нельзя. Проблема викторианской эпохи была в том, что близкие люди, муж и жена, тоже не очень-то раскрепощенно вели себя друг с другом. Жены надевали ночнушку с вырезами в определенных местах. Одежда закрывала почти все тело. Свет при близости супругов никогда не зажигался. Требовалась полная темнота, чтобы никто не устыдился. Близкие отношения, как считалось, нужны были только для продолжения рода. Именно поэтому дамам рекомендовалось использовать 1001 способ, чтобы муж не приходил к жене за этим самым. Можно было ссылаться на головную боль, усталость, болезнь. Советовалось поругаться с супругом перед сном или заговорить ему зубы, начав про что-нибудь скучное, связанное с домашним хозяйством. Считалось, что близость раз в 2 недели для молодоженов – это нормально, а чем дольше существует брак, тем реже мужу и жене нужно встречаться. Факт наличия в семье нескольких детей, по мнению викторианских моралистов, говорит о том, что встречи вообще стоит прекратить. Аристотель сказал, что человек – животное социальное, наделенное разумом. Не спорю, что разум первичен, но животные инстинкты нам деть некуда.
Когда муж узнавал, что у жены пятый день подряд болит голова, то он шел общаться с рабочим классом, к женщинам, которые днем трудились на фабриках, а вечером и ночью на улицах или в номерах, к любимицам Джека-потрошителя. Такие походы не были основанием для расторжения брака. Думаю, многие жены знали о своих мужчинах больше, чем те думали. И ничего. Муж получил то, что хотел, жена сохранила свою нравственность. Все довольны. Главное, чтобы мужчина не принес в семью какого-нибудь неприличного заболевания. Этот пример про гулящего мужа и больную жену очень ярко показывает, что за мораль была в эпоху королевы Виктории. Одно лицемерие. Если вам понравилось, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал Загадки Истории и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.